поводу лекарств, кстати, вот я сейчас вам объясню то, что я в видео говорил. Но вот, смотрите, Pain Relief 500 миллиграмм, 100, ну, здесь вот 4, везде 8, да? Вот. Вот берем Tylenol, везде 15, здесь 10. Вот. Здесь их 100 по 500 миллиграмм, здесь активный ингредиент, поворачиваем. Где он тут? Что здесь? Асетаминофен 500 миллиграмм. Что здесь? Асетаминофен 500 миллиграмм. То есть просто другое название, эффективность та же самая, а цена в 2 раза отличается. Другой момент, опять же, тоже я об этом уже рассказывал. Вот, Туссин, да, и то от кашля. Но здесь, видите, буква есть DM. Вот DM это значит, что он еще будет контролировать. Смотрим ингредиенты. Тут есть декстрамиптрофан, который помогает сильно много не кашлять, и гайфенесин, который именно помогает откашливаться, отделению мокроты. А здесь вот DM не написано, видите? DM не написано, тоже Туссин. Разворачиваем, смотрим. Здесь только гайфенесин, то есть это тот только, который помогает кашлять, откашливать, отделению мокроты. Вот так вроде бы одно и то же, цена тоже одна и та же, но вот эти вот буковки, они много помогают. Если не хотите, ну, в принципе, что сложного развернуть и просто посмотреть активные ингредиенты. И так со всеми лекарствами, в принципе. Кстати, от аллергии. Бенедрильчик.